Нет, это мои от Samsung, не надо. Я в прямом эфире. У меня такое вообще. Офигенная прическа. Офигенная просто укладка. Супер крутой макияж. Я прям супер-мега красотка сегодня. Здравствуйте. Show me light. Когда здесь напишут у меня топовый эфир? Когда? Привет, привет, привет. Почему я курю? Сын в саду. Сын в саду. С сыночком все хорошо. Вчера поставили прививку. Он бодрячком. Брат на связи. Брат на связи. Так, сюда мы. Кола вредно. Зато вкус. Хабузова курит. Ну, тут я даже, вот, если честно, и не знаю. Шабит. Вот где бублик уже? Вопрос. Когда в новую квартиру перейдешь, не знаю еще. Там же еще ремонт надо делать. Мебелью обставлять. Очень много еще дел. А ты что, окно отпилилось, и кондиционер работает? К яслям отношусь нормально. Почему нет? О! Топовый эфир. У тебя хоть раз такая надпись была? Привет, Забайкальску тоже привет. Мезотерапию нет, не делала. Да, выиграла я Человек года на Доме 2. Ты с кем, да? Тут, короче, как ты называешься? Охранник Лужников. Нет, как там? Охранный персонал? Как называется твоя профессия? Ну, как ты сегодня говорил мне? Ну, ты же сам забыл. У меня татуаж. Да, у меня уже 500-летний татуаж, ему уже лет 5. Служба безопасности. Служба безопасности Лужников. Вот. Погоди, ты вспомнишь. В каком стиле дизайн квартиры? Ой, даже не знаю еще. Наверное, будет стиль... Будет стиль Прованс. А у меня еще, смотрите, мне с Лужников подогнали вот такой стакан. Видите, он светится. Бат, это же официальный спонсор был, да, футбола? Вот. Стаканчик, из него пить пиво, а он светится. Есть еще 4 по 4000 рублей. Нихера себе. Что же толкнули, попили? Где закажешь одежду, Сали? А что, одежду Сали заказываю? Дура. Вот первые сучки пошли. Сейчас мы их. Бла. Я не сбу. Нет. Это Женя, который питон. Ну, знает, да? Питон. Нет, мы на программе у Шепелева так и не были. У меня их штук 30 стаканчиков, а у меня первый. Ой, сколько уже вашему ребенку? 3-4. А, питон. А вы знаете, да, питона? Это Миша. Миша так сказал. Это же питон. Бу не русский? Нет, русский. Миша в саду. А ждем мы сидим еще одного питона. А где взять стаканчик? Напишите в директ
собака, Коваленко, нижнее подчеркивание, Евгений. 292. 292. Пишите с пометкой «Хочу стаканчик бат». Это мои ногти, да. Ну, мне кажется, это уже максимальная длина, потому что они начали у меня подламываться. Уже очень длинные, ну, обрезать жалко. Слышишь, что он поет? Сука. 25% скидка на шашлык из мяса. Ого. Мои комменты всегда игнор. Какие? Как питаешься? Когда как? Шавуху затрепала, да? Я не штрипала шавуху. Я не трепала шавуху. Оль, ну вот чем тебе Бу понравился? Ну как объяснить? Ну как объяснить, господи, чем он мне понравился? Я никогда не смотрю, я думаю, что это все поняли, особое внимание на внешность я не обращаю. Если мне нравится человек по общению, если мне нравится человек характером, я буду с ним общаться, дружить, там, встречаться. Вот и песня, да, сука? Где училась? Училась я в Иркутском государственном университете. По профессии я специалист по рекламе и связям с общественностью. А с женатым смогла бы? Нет, вы что? Вообще табу. Еще мало того, если бы ко мне женатик подкатил, я бы еще нашла его бабу и спалила, отвечаю. Я, конечно, понимаю, что лучше не разрушать семью и все такое, но я считаю, что эти суки, которые изменщики, блин, гондоны, которые гуляют налево, бомбанула, гуляют налево от своей женщины, расставайтесь тогда и ебитесь налево и направо. В чем проблема? Нет же, мы будем мозги пудрить, понимаешь? Поэтому я бы обозлилась вообще. И все бы рассказала этой женщине, а там дело ее. Жить с таким мужиком, не жить. Но женатиков, короче, занятых мужиков всех лесом. Ты бухая? Как бухая? Я за рулем сижу. Точно так же и к девкам, которые лезут в пары, вот, залазят в пары, вот эти вот шалавы. Я тоже их уничтожать хочу. Ну ладно, это мы опустим. Тут вопрос поступил. Есть кто-нибудь у нас в эфире с Каневской? Миша в садике. Что с твоей сестрой? Она погибла. Не трогай мои магниты. Я тебе уже один подарил. Эти не отдам. Машина i30 у меня Hyundai. Серебристая. Я Стрелкова 3078. Каневская. Дай, о, Ницаренко Мария тоже я. Тихорецкая есть. Из Темрюка есть. Краснодарский край. Мне Каневская нужна. Всех шаболт в лес. Согласна. На кого? Три года назад. Может, фан-встречу? Как поедем в Краснодар? Хотите фан-встречу в Краснодаре? Ишим. Я организую. Ой. Из Приморска. Приморско-Ахтарск. Ахтарск, да. Красноярск. Арамавир. Арамавир. А именно Каневская. Черкесск. Ну, Черкесск. Опять факт. Ну что ж такое? Хабаровском. Хотим. Глазки шальные. Да я просто не накрашенная, вон как бичиха такая затрепанная. Просто как Миху в сад отвезла вот в таком вот состоянии. Поехала по делам. И вот вам, пожалуйста. Приезжайте в Тихорецк. Кстати, насколько я помню, говорил мне Женя, в Тихорецке скоро будет свадьба. 11 августа, по-моему. Мы должны были туда ехать на свадьбу. Но теперь я не знаю.
Кавалерова, привет. Ой, Кавалерова. Показалось, Каневская, Кавалерова, привет. Это откуда, Глеб? Привет, привет, привет всем. Куда сову набить? Посоветую. Посоветую вот сюда. Ну вот. Вот сюда. Либо вот сюда. Либо на ногу. Внизу, которая возле щиколотки. Как относишься к переселенцам? Если честно, вообще ровно. После прожитой чемпионата мира. Краснодар топит, не едь туда. А мы пока и не собираемся ехать туда. Усть-Кут город, конечно, знаю. Когда вы жили с Глебом, он принимал запрещенные препараты? Не могу ничего сказать по этому поводу. Все, теперь фан-встречу организуем. Нравится жить в Москве? Нет, ну везде, конечно, есть свои плюсы, но мне, например, тяжело жить без своих друзей, близких. Покажи жениха. Да это не мой жених, это спецслужба Лужников. А на бедро сову не красиво? Не знаю, но я бы не сделала на бедро. Я говорю, я видела офигенский эскиз. Вот здесь вот у девки была сова. Покажи ногти. Квартиру получила. Сынок балованный. Ну да, временами, конечно, может дать простраться. Ну, это моя вина исключительно, слишком я его реально баловала. Квартиру дали, да, квартиру дали. Сейчас должны там делать ремонт. Поинтересуйся у своих подписчиков, розыгрыш хотят гиф большой. Ты все с этим гимом от меня не отстанешь. Давай твой Hyundai 30 разыграем. Ага, мою машинку маленькую, нет, конечно. Я столько на нее копила. Ты носишь только серебро и белое золото. Раньше носила только желтое золото. Вообще, вот к белому металлу никак не носила. А потом, я не могу сейчас золото носить, я все поснимала. Простите, у меня серебра нет, у меня все белое золото. Квартиру 2 года ждала. Это не однокомнатная, а квартира-студия. Сладкая, да, даю, конечно. Куда уж без этого. Арбанячки идут? Да идут, конечно же, маячки. Нет, пока еще я не работаю. Часто летаешь? Вот вы не поверите, друзья, я ни разу не была за границей на отдыхе. Ни разу. А зубы еще мы, Миша, не лечили, мы еще к стоматологу не сходили. Ну, у нас вот по плану сейчас стоматолог. Что там? Оля, тебя кол накрывает или все-таки что-то другое? Да меня что-то другое накрывает. Ну, в смысле, я не пьяная, не обдолбанная, не под наркотой. Просто немножко, как это называется? Течение обстоятельств. Перенервничала и все. Квартиру, конечно, покажу, когда там хотя бы ремонт будет готов. То, конечно, покажу. Фига этот греется как. Вот этого. Щебень там никто не продает? Ты беременна? Нет! Какого у меня года машина? 2013-го. Все, вы что, расстались? Вы что, расстались? Паника началась. Ну да, вот случилась, скажем так, очень нехорошая ситуация. Ну как, мы вместе живем.
Рост 174, вес 55. Благотворительностью нет. В Москве сейчас 25 градусов, между прочим. Прям таки неплохо. В долларах, а я не знаю в долларах сколько. Сколько в долларах? Я за рубли покупала. Должна. Тачка? Ночь текила, просто огонь песня. Не знаю, мне вообще не понравилась эта песня у Бузовой. Прям вообще даже не цепанула. Глеб алименты не платит. Ой, все, не могу, не могу. Короче, есть тут один. Я тоже буду теперь этой Лариской Гузеевой. Короче, в эфире у нас «Давай поженимся». И мы ищем спутницу жизни службы безопасности, мужчине из службы безопасности Лужников. Могу сейчас вам его показать. Не надо. Кто свободен? Ёптать. А чё бицуху напряг? Прикалываешься, кого бицуху? Еще раз. Короче, кому он понравился, пишите ему в директ. Коваленко Евгений 92292. Коваленко. Да вылазит у меня иногда. Классный, я готова. Уф. Уф. Я только очки снял. Не снимай лучше. Слышь. Я получила. Симпатичный пишут. Вообще красавчик. Короче, запомнили ник? Коваленко, нижнее подчеркивание, Евгений 292. На конце ИИ. Разберутся. Ну, кто-то написал фу. Ну, не без этого, естественно. Сейчас я буду ржать, если ты конечно меня узнал. Глеб, когда последний раз приезжал? Недели 3, наверное, назад. И он же тоже свободно сейчас прям может на камеру направлять. Да, сейчас у нас выйдет еще один свободный. Под отцальной хатой уже. На Кварасхелия похож. Он и кружки раздает, вдвойне красавец. А еще у него есть 100 рублей. Эти олимпийские. Ну, правда, он даже мне их не отдает. А у меня у кого-нибудь есть 100 рублей? Ну, вот эти вот. Ну, сувенир. Да. Сувенирные 100-рублевые монеты. Сувенир. Нет, не монета. Ну, бумажка бумажная. 100-рублевая есть у кого-нибудь? О, подождите, у нас второй жених идет на выдане. Ой, Сейчас. не могу. Секунду, сейчас. Сейчас, подожди. Давай, смотри, откроешь. Кому? Кому, пацана? Посмотрите внимательно на него. Внимательно. Кому, мужика? Снимаете, что ли? Это прямой эфир. Я Лариса Гузеева, и в эфире «Давай поженимся». Мне кажется, я похож на кого-то цепелюра. Ты, походу, поднабрал, у меня то ли рубашка маленькая. И соски стоят, как у этой. О, пишут мне его. Слушай, ты популярность. Короче, этому пишите собака ДМК 555. Ему пишите в директ. Причем, в первую очередь. По своему... Этот вообще бомбический пишет. Красавчик. Ну все, друзья, пока. Вот они, женихи, один, вон второй. Мы поехали дальше.